с вами Юлия Фомина и мой ассистент. Сегодня мы будем делать новогодний DIY. Для первого DIY нам понадобится красный картон, белая бумага, линейка карандаш. На красном картоне рисуем треугольник. Вырезаем заготовку. Вот что у меня получилось. Теперь вырежем пушок из белой бумаги. Измеряем ширину треугольника. Ширина моего треугольника 15 сантиметров. На белой бумаге отмечаем 15 сантиметров. И прорисовываем Вырезаем фигурными ножницами. Пушок мы вырезали. И теперь нужно вырезать Возьмем стакан и примеряем на нашу заготовку. Идеально подходит по размеру. Обведем стакан на бумагу. Вырежем фигурными ножницами. Склеиваем все детали. Пушок на низ, а бомбон наверх. Я все склеила. Остался один штрих Нарисовать снежинки Корректно Первый DIY готов <связь> Да, да, да Типа для дорожки С вами была Юлия Фомина. И подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите комментарии. Всем пока!